Яичная микстура от кашля. Кашель пройдет за 3 дня. Я оставлю рецепт в конце этого видео. Поставьте лайк и подпишитесь. Здесь все про здоровье. Итак, в зимний период наш иммунитет значительно ослаблен от нехватки солнечного света, который дает нам витамин D и других витаминов. И зачастую люди начинают болеть. А начинается все обычно с кашля. Поэтому нужно принять скорейшие меры по его лечению, чтобы не развились осложнения. Вам поможет проверенное средство – яичная микстура. В комментариях к этому видео вы найдете подробный рецепт микстуры.